ведомы. Пока по равнине мы шли вдвоем и видели свет, было все нипочем. Но только рассеялся свет вдалеке, как я поняла, чья рука в руке. И я оценила лишь палым глаз тепло той руки, что в мою легла. Я думала, тот, кто со мной в пути, не ведает просто, куда идти. Но свет маячил вдали для всех, и вот свет погас, и пропал мой смех. И тот, кто шел рядом плечом к плечу, из слов драгоценных зажег свечу. Откуда взялась эта твердость в нем? Он руку мне сжал и сказал: «Идем». И всех-то молит, не ослабнув рука, меня, выводящая из тупика. Прекрасно, просто интересно. Проливной дождь. Дождь проливной всю ночь, дождь проливной. Дождь не осенний, не летний, нам с тобой. Всю ночь гроза, всю ночь вода, как из ведра. Окатывает ливнем города, но этот дождь, смыл, разогнал. Ненужный хлам, натужный гам, досужий гвал, забот, хлопот, щедрот пустынные маяты. Для двух высот преображенных нищеты. Как разгоняются миры взрывной волной, краю вселенной, и рождается иной. Окно. Все уплывает, облака, деревья, а с ними застарелая печаль. И ветер, как старинное поверье, ладью души качнув, уносит вдаль. Все улетают, голоса и птицы, и синеву сменяют звезды в миг. Плывут, летят, плывут, меняет время лица, в нас оставляя свой неповторимый лик. Папирус. Небеса, как чистый лист у Бога, голубой папирус дня. К вечеру и строго, и не строго все Господь распишет про меня. За строкой грусть его услышу, за словами океан любви. Песни и печали в небо дышит, все иное от земли. К ночи синего накрыли тучи и сорвались строчками дождя. Густо, неуемно, неминуче затопляет сердце песня твоя. Ну, это я сейчас еще послушаю, перед тем, как да, слово прочитаю. Какой-то стих, что-то более-менее. Лопухинский сад называется. Осенняя тишь в мокром сумраке сада, когда-то здесь памятник был и эстрада. Прогнившую сцену за час разобрали, а памятник спрятали ночью в подвале. Остались каштаны, листвой дровиты, высокие лиственницы и ракиты, заброшенный пруд. Все они проживают свой век, и о смене эпохи не знают. Жизнь сада недвижна, тиха и приветна. Бывает тревожно от сильного ветра. Бывает, в нее прорывается следом вода, но уходит смиренное небо. И если людское движение по кругу так резко, так нервно, не нужно друг другу, и сеет вокруг лишь одну скоротечность, то в образе сада нам явлена вечность. Ну, все. Просто чудо. Замечательно. Лопухинский сад. Ну, это моё стихотворение, правда, вообще. А где? Моя родина. Это дом на академика Павлова. Перед ним Лопухинский сад. Дух садик имени Дзержинского. Дома там все КГБшные. Какие-то, это все сталинский ампир. Случайно там просто поменялись. Там жили на первом этаже. Большая Невка.